Я был вчера в Кременчуге, промышленные предприятия в основном смотрели, встречались тоже с похожей группой предпринимателей, Мы тоже долго обсуждали наболевшие вопросы, потом переехали в Полтаву, Я и сегодня приехали в Сумы, Сумы посетили, предприятие, как вы знаете, есть проблемные вопросы, ну, как и был большинство предприятий, и со студентами встретились как раз до этого. Я правительство уже чуть больше двух месяцев. В принципе, конечно, хотелось бы больше чего сделать. Двигаемся в Министерстве экономического развития как раз в том направлении, чтобы сделать какие-то реформические шаги, что касается экономической деятельности страны, чтобы помочь бизнесу в условиях ведения бизнеса. Во-первых, сосредоточились на дерегуляции. То есть это наш способ борьбы с коррупцией в стране через дерегуляцию. С моей точки зрения, государства должно иметь намного меньшую роль в управлении экономикой, экономикой в целом, чем, чем сейчас. Там, где возникает сопротивление государства с бизнесом, там и сразу возникает возможность для коррупции. Поэтому, когда говорят, чем государство может бизнесу помочь, конечно, я как бывший бизнесмен знаю, что самое лучшее, когда государство в двери не стучится и ничем не просит помочь, а как раз не мешает вести дела. У нас как раз такой подход. И регуляция, может вы уже слышали, будет состояться из трех частей. Первая часть закончится в четверг. Она самая маленькая, она... Ее часть состоит в том, что убрать чрезмерные барьеры для ведения бизнеса. Постановлением Кадмина мы убрали ряд э, вещей, которые касаются сельхозсектора, сектора, карантинные сертификаты, упростили, э, уменьшили сроки выдачи фитосанитарных сертификатов, в порту с 5 дней до одного, сделали э, мониторинг бурения необязательным. Все эти вещи около гривен коррупционная составляющая в год. В принципе, деньги мы считаем, что мы возвращаем обратно в эти сектора. Вторая часть будет очень большое тоже количество разного вида значит, разрешительных актов и видов деятельности лицензирования сокращаться, чтобы все это быстрее сделать. Один из способов это применить так называемую гильотину, чтобы все эти контролирующие органы перед независимой комиссией должны были бы доказать, что они нужны бизнесу, что они отвечают европейским стандартам и что там нет никакой коррупционной составляющей. И поэтому, если мы это запустим, скорее всего, через год с момента запуска контролирующих органов в нашей стране сократится очень серьезно. Поэтому все эти проверки, все эти бесконечные требования взяток, мы, конечно, будем пытаться это все убрать. Третья часть будет создание превентивных механизмов, чтобы как раз вот эти институты, которых мы будем выбирать, чтобы они потом под другой табличкой опять не открылись и не продолжали свою деятельность. Здесь, конечно, нужна ваша помощь тоже. Общаемся с предпринимателями других регионов, ассоциациями, а, как раз через ассоциации и пытаемся консолидировать мнения разных отраслей. Там, грубо говоря, Украинский клуб аграрного бизнеса представляет а, а, рабочие группы по дерегуляции интересы аграриев. Европейская бизнес-ассоциация тоже, там, а, Американская торговая палата, другие разного вида ассоциаций, их множество, я их всех не смогу перечислит, но вся идея как раз состоит в том, что где кто там мешает, сразу бизнес это определяет, и мы через восстановление Кабмина и через законодательные акты пытаемся это все прибрать. Самое главное, это приоритизация, так называемая диагностика, то есть Первым делом предлагать самые важные вещи, что мы можем быстро и эффективно сделать. И диагностика ⁇ это значит, чтобы сразу были бы подсчитаны позитивные, ну и если есть негативные последствия вот этих всех решений. Второе, что мы сильно занимаемся в Министерстве... Экономическое развитие, это реформа управления государственных предприятий. На данный момент у нас чуть больше 3000 и предприятия. Из них только 1900 работающих. Из 1900 самое большое количество это достаточно маленькие предприятия. 60% оборот не превышает 1 миллиона евро в год. ТОП-100, это где-то 92% оборота. Поэтому в основном реформа, конечно, будет касаться этих больших предприятий, чтобы эффект был бы тоже максимальный. Прозрачности там очень мало, поэтому эти предприятия не со слухов управляются не в интересах государства, а в основном в интересах отдельных физических лиц, поэтому нужно эту ситуацию менять. Из топ-100 государственных компаний где доля государства превышает 50%, половина работает убыточно, только 20% где-то были когда-либо аудитированы, то есть там прозрачности в отчетности практически нет. Наблюдательных советов, это нормальная практика корпоративного управления, нормальные стандарты везде в Западе, тоже там большинство компаний нет. может только 15% от компаний имеют наблюдательные советы. Дивидендов платят мизерное количество бюджет, только около 100 миллионов долларов все взятые в год. Это составляет только 0.1% от ВВП страны. И, конечно, это еще раз показывает, что или государство э, неэффективно управляющее, э, или что эти предприятия управляются, опять же, в интересах каких-то денег физлиц. В любом случае, в среднесрочной перспективе для большинство из этих предприятий, когда рыночные условия улучшатся, и когда процедура по продаже будет прозрачной, потому что в данный момент она не является прозрачной. И когда эти корпорации будут проудитированы, конечно, нужно их по э, э, прозрачной процедуре э, немножко продавать. Третья тема у нас в министерстве это про закупки. То есть все знают, что а, там тоже коррупционная составляющая достаточно высокая, поэтому работаем а, особенно с а, грузинскими партнерами, те, которые придумали, воплотили в жизнь хорошую систему госзакупа у себя в стране, пытаются ее еще усовершенствовать и совместно с а, специалистами из Евросоюза хотим уже предоставить для страны уже новую систему госзакупок, где а, было бы которая была бы более эффективная, более конкурентная и, конечно, более прозрачная. Там экономика ожидается 20% где-то. То есть на закупках там, больше 10 миллиардов долларов это, конечно, очень большие а, деньги. И когда другие страны Восточной Европы переходили вот к таким способам госзакупок, эффект был, а, даже больше, чем те цифры, которые я а, называю. называю. И четвертое, раз министерство, само министерство должно реорганизироваться, потому что, конечно, общественность вроде бы еще раз готова для дополнительного завязывания прессов. Но, во-первых, она говорит, ладно, мы еще потерпим, если покажете реальные какие-то реформы. Но, во-первых, нужно, чтобы олигархи поучаствовали в этом всем деле и, конечно, госчиновники. Поэтому в министерстве, конечно, количество сотрудников оно э, зашкаливает там, по разным э, анализам тех же самых мировых э, консалтинговых компаний, как в McKinsey, там э, количество сотрудников должно быть на 70% меньше. Поэтому мы проводим собеседование активно мы главами департаментов, со всеми а, замами, главами отделения делаем сейчас, так называемый, тоже опрос 360 градусов. И уже в ближайшие сроки будем уже людей из старой структуры переводить в новую. Потому что 30 декабря я объявил о новой структуре министерства, где количество департаментов будет сокращаться там где-то на процентов 35-40. И большинство, конечно, глав департаментов будет уже новые лица. Хотелось бы перейти быстренько от Госплана, в принципе, это тем, чем Министерство до этого занималось, к нормальной, эффективной, современной, размером намного меньше Министерства экономики. Другие цели, которые ставятся перед Министерством, это, конечно, связано с евроинтеграцией, то есть договор о свободной торговле, предлагает множество возможностей для украинского бизнеса. Экспорт в Евросоюз повысился в прошлом году порядка 10%, в то время, когда экспорт во все другие рынки, конечно, сократился очень сильно. С России товарооборот упал где-то 43%, с Евросоюзом тоже он упал 20-23% за счет того, что импорт очень сильно упал, а экспорт вырос. Все-таки у нас валюта была слабая, экономика была слабая, поэтому естественно достаточно, что импорт приупал. Здесь мне помнится ситуация с Литвой, хотя я в Литве не живу 17 лет, но в предыдущей работе много там инвестировали. это приходилось ездить там и семья там живет. В первые годы после вступления в Евросоюз Евросоюза предлагала большое количество структуризированных фондов, а Литва всегда отставала от всех других соседних стран в освоении этих средств. Просто не было опыта, не делалась разъяснительная работа с бизнесом, с обществом, как эти деньги освоить. А уже в последние годы уже лидировала в Евросоюзе по освоению этих средств. Здесь вот ситуация с Украиной похожая, Не совсем бизнес, не совсем люди понимают, что такое это вот договор о свободной торговле с Европой. Как можно продвигать украинский товар на вот этих рынках. Позже за прошлой неделе министр сельского хозяйства, например, был в Германии на так называемой «Зеленой неделе». Там как раз обсуждались сотрудничество с Украиной. Сумасшедшая ажиотаж, там были и грузины и другие, никто никого не слушал, кроме как украинцев. А, то есть интерес большой. Но потом наш министр говорит, сейчас политически можете некрасиво говорить, вы вроде бы нас очень сильно поддерживаете, но на самом деле на экономическом фронте те квоты, которые предоставил Евросоюз для экспорта украинских аграрных продукций, являются мизерными. Мы ежегодную квоту заполняем меньше, чем за месяц. Поэтому если вы нам деньги в виде кредитов предоставите, это будет, конечно, классно. Мы стабилизируем финансовую ситуацию, мы стабилизируем банковскую систему, курс пойдет на укрепление. Но, конечно, нам еще лучше было бы, чтобы вы полностью открыли бы нам свои ры рынки. И это мы говорим с европейцами, это мы говорим с канадцами, с кем сейчас обсуждаем договор о свободной торговле, с японцами. Поэтому здесь дискуссия ведется, и министерство видит себя в роли, конечно, очень сильного передвиженца украинских товаров а, за границей, где сможем. А, там, а, там поможет тоже министерство, будет играть роль координатора а, всякого рода помощи, в том числе технической помощи, донорской помощи. Потому что Многие очень готовы помочь Украине, кто советами, кто деньгами, кто перевести специалистов, чтобы помочь с сертификацией по Евростандартам, чтобы помочь с переходом на европейские стандарты. Поэтому если где-то есть какие-то идеи, кто нуждается в каких-то советах с разных стран Евросоюза, множество из них готовы приехать. Мы можем, сегодня у нас в городе нету свободной земли, чтобы пахать, и чтобы сельское хозяйство, вот, там, в прошлом году, которое занимает одно из первых мест на Украине в Советской области, у нас нет такой возможности, у нас сильно только одно. УДФО пополняет бюджет, это рабочие места. Если сегодня, э, если сегодня годов, но если сегодня мы э, не то что там э, не заставим правительство, а то, что мы не обратимся, не услышим от вас э, хоть такое маленькое да в этом вопросе, то я не знаю, как будет завтра. Потому что мы стоим на передовой. Если я вас слышу, вчера пришли люди и сказали, вот мы направили обращение, есть результат. Они приходят ко мне каждый день, ко мне спрашивают. Сегодня были по другому вопросу. Мы стоим на передовой, и мы как бы сдерживаем этот людей, которые сегодня есть повышение цен, тарифов. И если, если еще заводчане придут все вместе, это уже говорите, 10, там 9 уже тысяч. Уже 9, уже 9,5. Поэтому я еще раз Проблема с план, полностью понятная, и, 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 вы, даже ничего не просите, вы просто отдайте нам и, то, то, то нам, просто, нам, что нам принадлежит. я хотел я... бы я... я... <толковник> мы подготовили конкретно, я, извините, не представился, председатель управления Сумский завод на Сумском Камаш, Значит, и в продолжение разговора значит, мы подготовили конкретные предложения по развитию экспорта. Предприятие с объемом выручки более миллиарда гривен в год, значит, 90%, 98% продукции поставляется на экспорт. Мы подпадаем под критерии автоматического возмещения НДС. Значит, полностью, значит, мы с время платим налоги, это по порядка 120 миллионов гривен в год. Значит, на предприятии самая высокая зарплата, одна из самых высоких зарплат в Сумской области, это 4 900 тысяч гривен средняя зарплата. Вот, значит, и мы подготовили конкретные предложения вот, по развитию именно экспорта. И нам вот средства, которые значит, составляют 123,5 миллиона гривен на, сегодня, на 1 февраля невозмещенного НДС, нужны именно на развитие экспорта. На развитие экспорта, именно европейского экспорта. У нас есть текущие проекты, которые мы должны поддерживать нашу конкурентоспособность на достаточно высоком уровне. Это и европейские проекты, это США, это Петробрас, Бразилия, это э, Индия, это Китай. Это атомные станции и предприятия нефтегазовой э, не, вот, отрасли. Совета, я, а, и я хочу немножечко в другое русло направить э, наши вопросы, э, писать их вам. А, хотелось бы, э, чтобы взаимодействие местного самоуправления кабинета министров было более тесно. Мы направляем огромное количество писем э, на министерства на различные и, ну, извините, мне ответа не принято. Да, вот есть такая проблема, у нас к нам обратились предприниматели с просьбой э, подать им землю под их мемориал. Они являются не резидентами Украины, а являются итальянцами. Мы вот, в ноябре, в декабре, не говоря уже о предыдущих периодах, направляли многократные письма, чтобы нам э, погодили э, продажу земли, но э, Никакого ответа нет. Хотя бы там да, нет или не знаю, нет. И в том числе мы направляем э, письма по проблемным вопросам, по нашим предприятиям. Направили э, письмо по Фрунзе. В э, ближайший понедельник мы будем направлять по централиту. Письма по взаимодействию как такового нет. Хотелось бы, чтобы вы взяли это как-то на карту э, и все-таки этот диалог начался между нами и вами. Здесь, как говорится, есть в палке два конца, да, то есть, с одной стороны, хотелось бы всю вот эту вашу проблематику понять, изучить и помочь, с другой стороны, если ее будет слишком много, и мы не будем их как-то этих сложных вопросов приоритизировать, то тогда правительство не сможет функционировать. В прошлом году коллег попросил сосчитать количество документов, которые зашли в министерство, или мы их, как говорится, были источниками. 204 700 э, документов. Многие толстые, занимают время рассмотреть и так дальше. Если бумажки двигаются по кругу. Э, на рассмотрение э, посчитали раньше, э, вот если запускать на погоджение разным министерством, уходило в среднем 140 дней. Потом упростили процедуру, там, сократили до 30 дней. Э, э, у нас по закону граждане имеют э, возможность обращаться к НКРЕ к министрам, народные депутаты, все ответят. Это, конечно, так не работает в западных э, э, странах. То есть должна быть какая-то процедура, всем все всегда ответит. Но, да, тогда я не то, что не сокращу министерство и весь этот аппарат, а я должен буду еще нанять большое количество. Но фидбэк должен быть какой-то. Наши предприятия, я думаю, с предприятия города. 2013 году было заплачено 350 миллионов гривен налогов, в прошлом году 250-60% от всего объема производства была Российская Федерация. К сожалению, из-за событий мы не можем поставлять в Россию свою продукцию. Остальное 15% Иран, Средняя Азия 15%, Евросоюз, к сожалению, около 1%, Украина. 2%. Сегодня предприятие, понятно, немножко отсосет, хотя Страшного ничего нет, но здесь по партии поднимают по вопросы, что у вокруг этого следует. У нас э, невозврат МДС 92% не 92 миллиона гривен, а заработная плата за два месяца 62 миллиона. Если бы нам вернули эти деньги, то все бы стало на своем месте. Мы заказаны на первое полугодие обеспечены, невзирая на то, что такая потеря российского рынка была работаем в Казахстане, в Узбекистане, продолжаем. В ранее заключили несколько контрактов. Но вот эти события, которые перед Новым годом мы в три смены работали, чтобы отразить оборудование, новогодние праздники не позволили своевременно получить заработную плату. Поэтому понятно, что это Вот мы пережили много революций, войн нам в следующем году 120 лет исполнится. И когда были тяжелые времена, 90-е годы, нас выручали украинские языка. Наш профиль деятельности – это тяжелое машиностроение, причем 50% от объема производства. Это сложнейшие комплексы по добыче нефти, газа, переработки нефти, газа. Мы научно-производственное объединение предприятия, где от идей до строительства под ключ реализуем сложные объекты. Найти в Европе нам сегодня замещение российским заказом практически невозможно, потому что рынки там давно поделены, там такие как Siemens, Mango, E, Minde и прочие компании, куда пока вот так просто влезть невозможно. Хотя мы работаем по американским стандартам, IT поставляем в Вьетнам, Индия, в Аргентину по международным стандартам, заканчиваем процедуру по европейским стандартам сегодня охранения и готовимся а, в Аравия, Ирак и прочее государства. Но для того, чтобы пережить вот этот тяжелый период мы участвовали в совещании, которое я ценю 18 июля проводил, и там были приняты решения протокольные, которые были, к сожалению, не выполнены. В 1993 году было принято решение строить на Украине компрессорную станцию, которых мы по СНГ настроили десятки для разлитной добычи нефти, причем это всего 100 километров от города Сумы. Было принято решение, все оборудование должно быть украинским. Денег не было, платили газом, нефтью. Вот такая станция была построена, и мы тут вперед пережили. Потом была в Полтаве Салуховский промысел, станции, реконструкция Качановского, Тарабатовичного завода. Мы сказали э, премьеру, что мы для украинских нефтяников мы можем делать все, потому что мы натренировались на всех регионах, начиная от Иран, мы даже в штате поставили установку для утилизации газа, который на мусорках определяется. Да, здесь мы ничего сделать не можем. 2% всего Украины. Мы попросили, давайте на этот тяжелый период сделаем так, чтобы то, что может производиться в Украине, не заразилось со стороны. Первое, мы просим государства, чтобы на государственном уровне было принято решение, что вот все, что для нефти газа нужно, никакие не ни акции, не солары, там, ни все это должно быть наше оборудование. Это первое. Второе. Если не существует на сегодняшний день технологии по добыче нефти и газа, Давайте покупать эти технологии под кредиты, но должна быть украинская составляющая. Мы в Иран поставим уже более 50 газоперекачивающих арятов в станции, а говорят, все поставлять хватит. Учите нас это делать. И то, что они не могут делать сами, но это дело. Второе, это э, нужно решить вот то, что можем производить сами для тех технологий, мы должны делать, вести законодательное такое понятие, как украинская составляющая. Говорим в Казахстане, каста держания. Пожалуйста, поставляйте, но ну, 50% должно быть наше. Поставляем в Узбекистан, поставляйте, но ну, 50% работ должно быть наше. Вот это второй. Теперь невозврат МДС, вот я говорил тоже, может быть, совсем по вашему профилю. И еще один вопрос, который я хотел поднять. Мы научно-производственное объединение. Но та система аттестации научных организаций, которая существует, у нас объем от всего, хотя он исчисляется на сотни миллионов долларов, меньше 70%. Получается, фирма, которая там какие-то валенки разрабатывает, в нас 50 человек, у нее научный объем 70%, она э, могущественная, научно-производственная предприятие или научная организация. А у нас, где тысячу конструкторов, грамотнейших по различным направлениям работающих, мы не можем аттестоваться в нынешний период. Раньше нас, как исключение, аттестовали не весь завод, а только те структуры, которые занимаются научной деятельностью. Это бы тоже оттопкадрово прекратило, потому что у нас несколько лет назад было 16 тысяч, сегодня всего 10 осталось, ну, при Союзе было 25 тысяч. От нас уходят квалифицированные... Люди, если мы что-то не сделаем, то, ну, наверное, хорошего ничего не получится. Это и налоги городские, это и рынок, и магазины, и вся остальная инфраструктура, которая в городе работает. И я хотел бы вернуться, вот у меня протокол этот есть, который утвердил, я ценю, чтобы все-таки некоторые пункты, которые здесь записаны, и нас касающиеся, чтобы они были выделены. Или кто-то контактное лицо, или я вам этот протокол просто переберю. Спасибо большое. Вопросов, конечно, много у вас, я знаю. Как раз вот такой коротенький был пресс-брифинг. Там как раз все тоже болеют за вашу компанию и как раз поднимали как, по компании, которая и так дальше. Как раз поднимался вопрос по вопросу госзаказе, чтобы помочь. Да, здесь, можно сказать, что в некоторых уже направлениях государства берет инициативу в свои руки. Это, во-первых, что касается промышленного комплекса, все-таки загружает предприятия, в отличие от того, чтобы покупать на экспортных, то есть на внешних рынках какое-то производство. И здесь, знаю, множество предприятий работают на полную катушку. И что касается самих товаров военного назначения, но и всех других, что касается одежды и так дальше. Что касается НДС, это наболевшая тема. Насколько мне известно, все-таки будет решаться, по крайней мере, возмещение НДС будет становиться более прозрачным и так дальше в ближайшие сроки, сколько мне это известно, и в автоматическом режиме. Что касается локализации, здесь тоже много подходов общались тоже с коллегами из машиностроительных предприятий Кременчуга. Там упоминали тоже тендеры по строительству инфраструктурных объектов, в том числе дорог, которые три года назад делались, когда турки выиграли, завезли все оборудование под видом временного ввоза, потом все бросили и сотрудников тоже из Турции привезли. Ну так не должно быть.